Всем привет. Ой, простите, что опять Да, ну, короче, привет, да. Ну, вообще, всем привет. И у нас третья часть. Часть. Это она так. Короче, аккуратно. Ребята, Короче, почему я бьюсь? Третья часть. Ой, голос охрип. Голос охрип. О, Господи. Я посутила. А ты что у нас голоса повторяешь? Умеешь повторить? Ну, блин, ты реально как страховка, как маньяк вот тут прям. Ну, конечно. А ты умеешь звуки создавать вот такие. Как-то так. Скорее бы твои... Опять кто-то постукал. Блин, я боюсь. Я скрываю задний план. Я тоже хочу. Вау! Привет. Такая. Вау! Привет. Так смешно. Да я к тебе присунусь туда. Давай. Ребята, мы скрываемся. Все, пока. Не надо чашка. Смотри, на письку. Ребята. Короче, я лежала, так я так облилась. Неудачненько. Потрогай, рука мокрая. Дура. Ой, я Короче, масочку. ребята, всем пока-пока. Это очень коротенькое видео, 2 минуты всего лишь. Жаль, печалька, мы дальше не можем снять. Да, Всем- ну, ребята, всем пока. Короче, это третья Какой часть. пока? У нас еще 2 раза еще снять еще. У нас сейчас третья часть. Ну, Короче, всем пока-пока. У нас 5 частей будет. Да, пока.